То антихрист. Девишься на этих людей и думаешь, ну сколько зла и беззакония вы можете делать. Но на самом деле это всего лишь пришествие Антихриста. Да, какие бы ни были ужасные и коварные эти правители, они все еще не тот конечный Антихрист. Потому что Библия пишет про того последнего Антихриста, что там даже и не людина будет, что там таке будет существо, особь такая, вполне возможно, что это зверь будет. Бог прислал сюда на землю Иисуса Христа. Есть Иисус, Спаситель, Мессия, Бог во плоти. А сатана, он же не может ничего творить. Он пытается все только разрушить. Вот, Иисус был на земле, и он тут жил. Его распал и Бог его воскресил. Астана понятно, что не может воскрешать. И он пытается вложить вот этот Дух в образ зверя. И Антихрист пишется о нем, что он был, его нет, и он снова явится. Из тех, которые не были записаны в книгу жизни, но живущие на земле, удивятся тому, что его не было. Он был когда-то, на тот момент его не было, и вин снова явиться. Сатана она пытается его воскресить. Понятно, силы воскресения у него нет, поэтому путем, может быть, нынешних технологий, какие так быстро набираются и оборот, пытается как-то повлиять на то, чтобы вот был вложенный дух в образ зверя. Это очень страшно. Це такие уровень антихриста, не просто какого-то там царька, какого-то там человека, который тут в мире есть, а это уровень э, будет воскрешенного из мертвых какого-то существа. Для того, чтобы не попасть на уловку антихриста, он будет политическим деятелем, необходимо соединиться со Христом и с его живой церковью. Поэтому напишите мне, и я допоможу вам вивчать основы христианской веры.